Махинации с кредитами, незаконный сбыт наркотиков и оружия, торговля детьми – все это лишь часть того, чем занималась японская мафия. Смотрите ролик до конца, и вы узнаете, какие якудза существуют по сей день. Итак, поехали! У якудза нет точной даты появления. Однако историки считают, что первые преступные группировки уходят корнями примерно в 17 век. В те времена Япония была довольно закрытой страной, которой не требовалось большое количество воинов. Именно поэтому бедные самураи и городские хулиганы, чтобы хоть как-то заработать на жизнь, собирались вместе и предлагали свои услуги охранников. Когда же им отказывали, они принимались за грабеж. Со временем, с развитием и ростом городов в стране произошло укрепление якудза. В крупных городах появился слой криминальной молодежи. Юную преступную прослойку уже не интересовали мелкие набеги и мошенничество. Они переключили свое внимание на более масштабные дела – наркоторговлю, заказные убийства, а также бизнес на проституции. Наверняка многим интересно, откуда появилось название якудза и что же оно значит. Сейчас мы все расскажем. Человеку, не говорящему на японском языке, может показаться, что имя, которым называет себя мафия, представляет собой некое устрашающее название. Однако это не так. Термин уходит корнями к карточной игре под названием бакута. И притом якудза – самая худшая из возможных комбинаций в этой игре. Она состоит из восьмерки, я, девятки, ку и тройки, дза. Со временем слово стало символизировать ненужную вещь, а еще позже оно стало нарицательным именем для представителей самого низкого сословия в стране. В целом, иерархия японской мафии похожа на устройство обыкновенной традиционной семьи. У организации есть главарь, который заправляет делами, отец или оябун, и дети, кабун, участники группы. Дети, в свою очередь, разделяются на старших или младших. При этом, несмотря на это, считаются равными и называют друг друга братьями. У якудза также имеется заместитель главаря. Он несет ответственность за некоторые из направлений работ и следит за главными советниками, управляющими делами клана, управляющими офисом или штаб-квартирами и старшими бригадирами. Заместитель главаря и офисные сотрудники, как правило, не принимают участия в прямых преступных действиях. Их задача – лишь организовать и контролировать криминальные процессы и не дать им выйти из-под контроля. Еще ниже ступенью находятся менеджеры. К ним относятся главари низовых банд, члены банды, которые отвечают за функционирование небольших группировок, юристы, бухгалтера и секретари. Ну и, наконец, в самом низу структуры находятся новички. Попасть в якудза может любой человек, который считает себя изгоем общества и имеет отношение к криминалу. Однако сделать это нелегко. Для этого надо найти знакомого члена якудзы, который будет готов поручиться за новичка. После кандидату придется пройти испытательный срок. Новобранцу назначают опытного наставника, который рассказывает будущему мафиози о законах и традициях группировки, о его правах и обязанностях, и о том, что представляет собой будущая деятельность. Во время обучения учитель одновременно с разъяснением правил проверяет, может ли новичок стать полноценным и преданным участником организации якудза. И только когда работа наставника заканчивается, кандидат сдает экзамен к главарю. Если босс остается недоволен, претендента в лучшем случае изгонят из банды, а в худшем могут даже убить. Традиции до сих пор занимают важное место в японской мафии, и церемония посвящения – одна из них. Потому новичку, который успешно прошел все испытания и сумел заслужить доверие отца банды, придется пройти инициацию. В основе ритуала лежит идея разрыва связей с родителями и другими родственниками. Изначально такой ритуал проводился в присутствии всех членов банды. Когда же группировка стала насчитывать более нескольких сотен человек, в правила внесли поправки.
Теперь при инициации должна присутствовать только верхушка. Происходит все следующим образом. Члены банды собираются в одном помещении. После этого испытуемый новичок садится на стул напротив своего покровителя. Члены клана вместе пьют японский алкогольный напиток саке. При этом каждому из присутствующих наливают в соответствии со статусом. Так, например, чаша отца наполняется до краев, новичку же наливают меньше половины. Совместное распитие саке служит символом разрыва связи с родителями и обретением новой семьи, которой новичок теперь должен служить верой и правдой. Причем стоит отметить, что подобные ритуалы для якудза не пустой звук. Члены клана на самом деле считают друг друга братьями. Они спешат друг другу на помощь, когда она необходима, и не терпят предательства. Ну а теперь поговорим о самых жестоких якудза в истории человечества. Одним из известных японских мафиозных кланов был клан Готогуми. Предводителем огромной группировки был Тадамаса Гота. Его карьера началась в 1972 году, когда Гота прислуживал серьезным бандитам. Однако спустя некоторое время сообразительный мужчина стал главой клана. Готогуми активно занималась бизнесом. Клан успевал заключать сделки везде. И в финансовой индустрии, и в сфере строительства и недвижимости, и в области развлечений. Активное участие группировка принимала и в политической жизни страны. В 2001-м главарь группировки Гота работал с ФБР, продавая информацию о сделках и членах союзных банд. В благодарность за это мужчина получил средства на пересадку печени в США. Взамен на операцию Гота пожертвовал больнице $100 тысяч. Позже, после того, как о сделке узнал известный журналист, все это разрослось в скандал. Дело в том, что договор был заключен без предварительной консультации с Национальным полицейским агентством Японии. Стоит ли говорить, что журналист, раскрывший эту тайну, стал получать регулярные угрозы от Гота и в конечном счете был вынужден находиться под защитой полиции, как в США, так и в Японии. Несмотря на публичность ситуации, репутация клана нисколько не пострадала. А скандал не помешал самому Гота сохранять место главы семьи еще на протяжении 7 лет. Клиника же, которой главарь сделал внушающий подарок, увековечила его штаммом чумы, исследованным врачами учреждения. Клан Сумиё-Сикай был основан в 1958 году под названием Минато-Кай. Этот синдикат является второй по численности преступной группировкой в японской мафии якудза. В отличие от своего главного соперника Ямагути-Гуми, иерархия в Сумиё-Сикай не такая жесткая. По сути, этот клан является конфедерацией, состоящей из более мелких группировок. В лучшие годы группировка насчитывала до 20 тысяч членов. Сейчас эта цифра намного меньше. На данный момент клан находится под предводительством Сигэо Нисигути. Чем же занимается преступная группировка Сумиё-Сикай? В общем-то, все тем же, чем занимаются все якудза. Вымогательством, бизнесом в секс-индустрии, перевозками наркотиков, мошенничеством и проворачиванием крупных торговых операций. Конечно, как и другие кланы якудза, Сумиё-Сикай старается уйти от криминала, организовывая легальные строительные и торговые компании. Однако все же, когда дело доходит до устранения конкурентов, тут о законе уже никто не думает. Следующий в списке – клан якудза Инагава-Кай. Он был организован в 1949 году в городе Атами под названием Инагава-Гуми. Изначально большинство членов клана были игроками в карточную игру Бакута. Естественно, что на начальном этапе существования организации основной доход Инагава-Гуми имел от игорного бизнеса. Однако позже клан занялся наркоторговлей, вымогательством и сутенерством. Группировка считается одной из самых крупнейших сообществ якудза. В разные годы численность организации доходила до 50 тысяч человек. Максимального могущества клан Инагава-Кай достиг в 1980-х годах прошлого века под руководством Сусуми Исии. В
тот момент финансовое состояние организации оценивали в $1,5 миллиарда. В 2009 году штаб-квартира мафиозной организации переехала из токийского квартала Роппонги в северный квартал Акасака. Клан Инагава-кай, как и Ямагути-гуми, помогал жителям Японии в моменты стихийных бедствий. После землетрясения и цунами в 2011 году организация отправила в пострадавшие районы более 100 тонн груза, в том числе суп рамен быстрого приготовления, фасоль, чай, полотенца, одеяла, аккумуляторы, фонари и питьевую воду. На данный момент организация старается больше заниматься легальным бизнесом. Но, как это и бывает, несмотря на попытки синдиката создать имидж благородных рыцарей, готовых прийти в любой момент на помощь бедствующим или приютить обездоленных, они все по-прежнему продолжают заниматься вымогательствами, мошенничеством, торговлей незаконными веществами и бизнесом, завязанным на проституции. Основателем Ямагути-гуми стал Харукити Ямагути. Именно его имя и оказалось в названии будущего могущественного мафиозного синдиката. Однако вначале клан Искоба был лишь небольшой семейной бандой, в которой в лучшие времена насчитывалось пару десятков человек. В первые годы они даже не пытались заявить о себе и вполне довольствовались малым. Так продолжалось, пока главой семьи был Харукити Ямагути, а затем с 1925 года его сын Набору Ямагути. Однако все изменилось лишь с приходом в 1946 году нового босса Казуо Таоки. Именно он получил прозвище крестного отца крестных отцов. Таока родился в 1912 году в бедной семье. Его отец умер еще до того, как он появился на свет, а мать, когда мальчику было всего 4 года. Воспитанием ребенка занимались родственники. Они пытались дать ему образование. Однако в школе Таока не задержался. Уже в 29 году парень примкнул к одной из местных банд якудза, а спустя несколько лет после этого он стал полноправным членом Ямагути-гуми. Чуть позже, когда бразды правления перешли к Таоке, он изменил стратегию развития группировки. Он предложил легализовать часть доходов. Конечно, все официальные предприятия были лишь прикрытием, ведь одновременно с этим организация продолжала развивать классические источники доходов, на которые приходилась львиная доля прибыли. Банда занималась бизнесом на проституции, контрабандой, не брезговала вымогательством, кредитованием по сверхвысоким тарифам. Этот список можно продолжать до бесконечности. Растущий клан подминал под себя другие, более мелкие группировки. Причем в то время, как с одними договаривались полюбовно, других подавляли всеми доступными способами. Спустя 20 лет Ямагути-гуми поглотила или наладила тесное сотрудничество с более чем 3 сотнями кланов. Армия организации насчитывала около 10 тысяч рядовых членов. Причем целью Таоки становились не только мелкие банды. Расширяя сферу влияния, он предпочитал действовать наверняка, поэтому подминал под себя и крупных игроков. Так потеряла независимость крупная группировка Honda Kai. Затем настал черед корейской банды Мэйю Кай и коллег из Миямото-гуми. Долгое время банда процветала. Однако ситуация начала меняться не в пользу якудза после того, как в 2007 году высокопоставленный член Ямагути-гуми застрелил мэра Нагасаки. При этом мужчина действовал не по указаниям главаря, а руководствуясь личными мотивами. Как он позже объяснил, город отказался платить ему компенсацию за поврежденный рядом со стройплощадкой автомобиль. В 2015 году мафиозный синдикат распался на несколько более мелких кланов, которые существуют и по сей день. В последние годы количество человек в кланах якудза упало до незначительного показателя – 18 тысяч человек. Силовые органы Японии активно борются с кланами, однако на жесткую открытую конфронтацию все же пока не решаются. Впрочем, это вполне оправдано, ведь там, где территорию контролирует якудза, практически полностью отсутствуют мелкие преступления. Кроме того, правительство понимает, что попытки уничтожить мафию могут обернуться кровавой войной, в
от которой пострадает немало мирных граждан. Современные якудза немного утратили репутацию романтических и жутких героев. В основном они заняты вопросами общественного статуса и своего бизнеса. Все чаще члены якудза обращаются к врачам, чтобы как-то вывести татуировки и замаскировать покалеченные пальцы. Все больше мафиози переходит в категорию деловых людей. Сегодня загадочных якудза можно вживую рассмотреть на знаменитом фестивале Сандзя, который ежегодно проводится в Токио. На 3-дневном торжестве они гордо показывают мускулистые тела с красочными татуировками. На этом у нас пока все. Всем хорошего настроения и до нового интересного ролика!